святые битники, без нимбов и без корон. И все, кто сидел на жердочке, и все, кто держал по стопочке, и все, кто совался в форточки и тупо считал ворон, очнутся нежданно-негаданно, то ли от запаха ладана, то ли от марша парадного в небо звенящих струн. А битники все на улицах, на каждом углу тусуются, на пыльное солнце щурятся и восклицают «Дуй!». И дуют им ветры черные во все свои глотки луженые, септимами мажорными бьют по слепым ушам. А я доживу до лета, надену рубаху в клетку и буду бросать монетки ожившим своим богам.